72 часа будили и так далее. Ну, в общем, ну, я понял. все дело в языке. Что? В языке. А язык здесь еще. А я тебе вещу. Дело в том, что вот в русском языке да, а. есть понятие дать. Да. В языке не в физическом, да, А то, что есть такое понятие глагол дать. То есть женщины, они ущербно думают, что они неполноценные участники вот этого акта. Понимаете? Они думают, что в этой ситуации нужно давать, они потеряют. А мужики они типа вот приобретут, они возьмут. Вот из-за этого вот этого давать вот это, они все думают, боже, это же надо давать. Это, как бы вот, вот подальше оттянуть этот момент, И вот, вот это, что Я потеряют. Они не чувствуют себя полноценными участниками этой акции. Хотя при этом являются основная масса эзотериками, и они, они же читают, что наоборот, они через мужиков получают космическую энергию в этот момент. И более того, после этого дела мужики изначально лежат, они наполнены. Макс может кушать? У есть что ответить. Возможно, да, это просто так. Ну, при одном условии. Если говорить... Gracias. Sí.